Полный блэкаут артиста из Татарстана в Башкортостане. Фердусу Тимаеву отключили свет на концерте. Тимаев считает, что ему мстят за Куштау. От таких заголовков татарстанских СМИ волосы встают дыбом. Вот честно. Давайте без эмоций обсудим, что произошло, и попытаемся разобраться в ситуации сами. 22 и 23 марта, то есть вчера и сегодня тоже, в Киргиз-Мияках должны были состояться концерты господина Тимаева. Я сразу скажу, что уважаю творчество артиста и даже делал обзор на один из его клипов в своей передаче «Русские слушают башкирскую и татарскую музыку». Посмотрите на канале Батыр Шоу. Здесь исключительно мое субъективное мнение, и выводы здесь вы делаете сами. Билеты куплены, люди собирались на концерт, артисты приехали еще днем. И тут начинается самое интересное. Причиной для отмены концерта стала авария. Мол, в подвале вода, решили отключить свет. Есть и вторая причина. У артиста нет маршрутного листа. Это бумага от Минкульта с расписанием, куда едет певец и какие песни поет. Я полностью не поддерживаю отмену концерта конкретно в Мияках и считаю, что пострадали в первую очередь местные слушатели, и артист понес убытки. Но тут интересно, как ведет себя сам певец, выбирая позицию жертвы. Давайте начнем с того, что даже если и была авария, а она произошла днем, видно по свету в фойе, а почему вместо того, чтобы решать проблему сообща, Тимаев вдруг собирает вокруг себя людей и уже в дневное время устраивает разборки с местными представителями Дома культуры? Но все же знают, что обычно концерты проходят в вечернее время, и люди приходят максимум за час, когда уже темно на улице. При том, что самого Тимаева никто не выгоняет, он свободно перемещается в самом ДК, достает гармонии, поет вживую, спускается и в подвал, где и произошла авария, правда показывает лишь малую часть, а далеко не все. Также стоит отметить, что по видео в разговоре с местными представителями не дает он вставить и слово, смонтировано все так, что говорит только одна сторона, сторона Тимаева. Тут и администратор, которая козыряет тем, что работала на федеральном СМИ. Женщина требует показать маршрутный лист другой артистки. И тут мужчина вроде бы как идет за листом, а вслед ему угрозы и обвинения. Что, начальник один, президент, как мы можем все уничтожить, народ выбирает. Охреневшие. Самый главный вопрос от Тимаева: в чем же он виноват? Почему он стал под запретом? Он сам жонглирует теориями, мол, выступил в защиту Куштау или пробуждает татар перед переписью населения. Что только не взял на себя Тимаев за прошедшие сутки. С упоением один за другим татарстанские СМИ цитируют певца. Ясность ситуацию внесла министр культуры Татарстана Ирада Аюпова. Ее цитата: «Дать объективную оценку тому, выполнены ли договорные обязательства, я не могу. У меня просто нет фактуры», пишет она. Но мое мнение следующее. Сегодня в искусстве и культуре надо меньше политизировать ситуацию. В таких отношениях очень важно отодвигать эмоции, смотреть правовую природу этих взаимоотношений. Если правильно были оформлены договоры, и если стороны считают, что их права были нарушены, то есть практика отстаивания своей позиции в суде. Это цивилизованные методы, отмечает она, а уходить в эмоциональную оценку неправильно. Мы согласны с министром культуры Татарстана и тоже считаем, что почему бытовой вопрос стал поводом для большой политики. В какой момент Тимаев решил, что обычная внештатная ситуация — это целая месть, да еще и полный запрет певца на отдельной территории страны? Но вы же согласны, что артист не политик, он прекрасный певец. Давайте объективно. Татарские певцы большими караванами ездят по Башкортостану и практически ежедневно дают десятки концертов. И ни у кого не было проблем и скандалов, кроме Тимаева. Вот советник Рустама Минниханова Салават Фатхиддинов выступает в Уфе 31 марта. Анвар Нургалиев, который недавно стал народным артистом Башкортостана и получил звание от Радия Хабирова, тоже выступает в Уфе 24 марта. Тут же Ильсияр Бадреддинова, которая жаловалась, что у нее тоже есть трудности, собирает полный зал в Стерлитамаке. И Гульнас Асаева, которая открыто поддерживала защитников Куштау, сидит в жюри в шоу на телеканале БСТ. Но нельзя не отметить и следующее, что буквально полгода назад была зеркальная ситуация с Радиком Юльякшиным. Элвин Грей провел ряд концертов на территории Татарстана в декабре 2020 года и был оштрафован местным Роспотребнадзором. Тогда штраф исчислялся сотнями тысяч рублей. Когда в то время же местные татарские артисты также давали концерты в соседней
республики, но никто из них штрафа не получил. После этого Юльякшин отменил и вовсе концерты в Татарии. Наш земляк осознанно не стал доводить ситуацию до абсурда, не устраивал скандалы перед зрителями и не запускал флешмобы в поддержку имени себя. За это ему отдельный респект. Впрочем, это уже не первый скандальный случай вокруг Фирдуса Тимаева. Все помнят, что в конце октября 2019 года в инстаграме Гузель Уразовой появился видеоролик, в котором они вместе с Фирдусом Тимаевым шутят возле сбитого на трассе животного. На видео мельком можно разглядеть красное пятно, которое действительно похоже на окровавленный труп, то ли собаки, то ли лисы. Тогда это все обернулось крупным скандалом, была даже организована петиция против артистов. Рейтинги взлетели, не исключено, что это новый ход от татарского певца. Из всего, что было выше, я хочу сказать следующее. Наши республики всегда были дружны. Мы веками были связаны. У меня много друзей из Татарстана. Создаются межнациональные семьи. Все-таки жена татарка. И, конечно же, наши культуры тесно переплетены. Мы всегда жили в согласии. Это согласие не должно быть разрушено из-за эмоциональных выступлений и провокаций отдельных личностей. Давайте слышать и слушать друг друга. Если вы считаете, что я был в чем-то неправ, пишите комментарии. Это Батыр Шоу. Спасибо за внимание.